Вітаю! В ефірі програма Пряма мова! Зараз у нелегкий для України час особливо скрутно українським воїнам, мешканцям областей, де тривають бойові дії та переселенцям. Вони стали біженцями у своїй же державі. Їм доводиться усе розпочинати з нуля, шукати оселю роботу, влаштовувати дітей у дитячі садки та школи, а ще звикати до нового життя у новому ж місті. Тож, Тож про проблеми сьогодення та перспективи переселенців сьогодні у студії я поспілкуюся з головою всеукраїнської громадської організації Україна Моя Сім'я Борисом Пасичнюком. Вітаю вас, пане Борисо, в студії. Здравствуйте. Перш за все, розкажіть, будь ласка, чим ви займалися? Ну, коротко, розкажіть про себе, чим займалися на сході та, взагалі, скільки часу перебуваєте на Рівненщині? Я приехал буквально в июне месяце в город Ровно. Занимался до этого предпринимательской деятельностью. Я строитель. У нас была своя бригада. Мы занимались строительством домов по канадской технологии. Это быстро возводимые дома из сип-панелей. Вот. Приехали в связи с тем, что действительно в наших краях начались такие действия. Поэтому были вынуждены покинуть свою зону комфорта. Вот. И решили остаться здесь. Коли їхали зі свого будинку, зі своєї своєї землі, яка думка вперше виникала, же виїдете в чужі місто. Ну, мысли разные, кружились в голове. Скажу честно, что поработала очень пропаганда и російська, в том числе. Ну, и это длилось на протяжении не только этого времени много времени прошло прививались такие стереотипы что западная украина это вообще отдельное государство прививались такие стереотипы что бандеровцы жестокие кровавые там я не знаю убийцы вот. но на самом деле знаете когда приехали сюда, ну на личном опыте и в общении с людьми убедились в том, что действительно здесь живут нормальные, адекватные люди, с которыми приятно общаться, которые готовы прийти на помощь в трудную минуту, вот и ну просто нормальные, действительно. Звичайные люди. Да, обыкновенные да, люди. разделяют вашу думку, что то украины, ваши родичи, друзья-то знакомые? Вы знаете, скажу честно, что не все разделяют. Наши мысли вот, о, об Украине, и не все принимают то, что мы выехали сюда. Скажу даже больше немножко, понимаете, ну разделились мнения очень сильно, и война очень сильно прошлась по сердцам, по семьям, по нашим. Есть случаи, когда действительно и муж с и женой расставались из-за того, что... Вот. Думки да, да не, не сходились мысли именно о патриотизме и так далее. Вот. И многие друзья, знакомые отказались, и у нас в частности были утеряны такие э, дружественные связи, люди, с которыми дружили более десятка лет которые на данный момент они выехали в Российскую туда в Федерацию. Вот. Ну, они просто не хотят сейчас даже общаться с нами, говорят, что мы стали бандеровцами, что нас тут тоже зомбируют. Вот. Но ну, на самом деле никто этим здесь не занимается. А кто приехал в Парши в Ривне, вы или дружина? И чему сама Ривне вы выбрали место? А, знаете, первой приехала сюда моя жена, это было еще в июне месяце в начале. Почему именно Ровно? Я не знаю, но ну как-то так получилось, что переселенцы из нашего города, они попали первыми сюда. Ну вот, мы верующие люди, и они пригласили сюда в связи с тем, что, как оказалось на самом деле, что Ровно и Ровенская область по числу верующих, именно людей, они занимают одно из первых мест в Украине, если даже не самое первое. Вот, естественно, там, где проживают верующие люди, которые действительно держат отчёт перед Богом. Э, ну это нормальные, адекватные люди, с которыми можно общаться. Пане набережной, коли ви вперше приїхали в Рівне, які були ваші перші кроки, як починали обживатися? Э, ну, самое первое столкнулись с тем, что, ну, была проблема у нас с жильём. Вот, буквально в первые дни Моя жена познакомилась с замечательными людьми, это семейная пара. И они работают здесь в ровно, работают риэлторами. Они помогли полностью, ну, взяли на себя работу по поиску жилья. И они предоставили, ну, нашли адрес, и мы сняли квартиру. Чем сейчас занимаетесь вы? Адже управляние... З Донбасу, ну зі сходу, на заході зарплата в Рівному не така вже й велика. Як зрозуміло, вистачає тільки на житло, щоб відзняти. На харчі якось вистачає, як з цим боротися. Ну, смотрите, по приїзду сюда я пытался подрабатывать, пытался найти работу. Действительно, я столкнулся с тем, что, допустим, в центре занятости я увидел уровень зарплат вровно, это примерно 1.5-2000 гривень. Действительно, этих денег их не хватает э, на жилье, не говоря уже про питание и так далее. Вот. Поэтому получались какие-то заработки, ну, именно такие небольшие периодически. Вот в данный момент, в данный момент я сейчас занимаюсь вот именно общественной работой, общественной организацией, потому что понимаю прекрасно, что с этим сталкиваются все переселенцы, которые приезжают в Ровенскую область и вообще как бы в Украине. Вот, поэтому самый основной вопрос для переселенцев действительно это является работа. Если решить этот вопрос и решить его правильно, вот, то все мелкие вот эти вот наши потребности, да, это аренда жилья, это питание, это одежда, я думаю, что все это отпадет. Организация, которую мы, я заберу немножко наперед, вот, которую мы организовали сейчас в ровно, первым делом будет заниматься именно поиском работы и созданием самое главное созданием рабочих мест для в первую очередь конечно временных переселенцев вот почему потому что ну действительно люди остались без той зарплаты с которой они привыкли жить, жить да я скажу действительно мы заметили эту разницу в зарплатах в наших регионах и здесь вот в Ровенской области в частности вот, ну, в два раза примерно разница идет. Ваши дети, как ваши до них ставляться в школе? Ну, скажу честно, вот к нашим детям относятся хорошо, хотя поступают сейчас сигналы, что в некоторых школах именно есть такие проблемы, как-то, ну, дети проходят через какие-то там Неприятные такие, можно сказать, случаи, когда их там обзывают, там, ну и так далее и тому подобное, понимаете? Поэтому вот именно по этому вопросу мы хотим обратиться в областную администрацию, чтобы работа психологов, которая есть в школах, в каждой из школ, вот, чтобы они провели дополнительную работу по этой теме, потому что я думаю, что ну, мы не заслужили такого отношения к нам. Повернемося до організації. Ви є головою всеукраїнської організації Україна, Моя Сім'я. Да. Як виникла ідея створити? І взагалі, чи ви є одним ідейником, чи є у вас якась група, яка разом створювала цю організацію? Я немножечко розкажу, як би, знаєте, кажуть, року. я з 17-го. Мені дуже подобався місто, мені подобалися люди, які тут проживають. Вот. И поэтому я решил с семьей остаться здесь. Вот. Мы очень тесно в самом начале сотрудничали с МЧС. Вот. И когда они у нас побывали дома, представители этой службы, и мы общались с ними, ну, можно сказать, за чашкой чая вот то они спросили, какие у вас есть на сегодняшний день может быть какие-то особые пожелания. Вот. я высказал такое пожелание, что мне хотелось бы маленький кусочек земли и я готов остаться здесь жить. Вот. они сказали, что могут помочь нам с этим вопросом ну впоследствии они обращались в областную администрацию вот. и знаете скажу честно, я когда шел, вот, на встречу в областную администрацию к Савчуку, то внутренний вот какой-то голос, наверное, мне подсказал, что неужели ты такой эгоист и все это сделаешь для себя самого? Ведь вокруг столько людей, которые нуждаются в том, в чем нуждаешься и ты. Вот, поэтому вот возникла в тот момент именно возникла идея обратиться ко всем переселенцам, которые на сегодняшний день есть в городе Ровно и в области, именно с таким вопросом, чтобы можно было объединиться. И для тех людей, которые хотят здесь остаться, которые хотят укорениться и влиться в это общество, вот, то чтобы создать именно вот такую вот организацию. Сколько людей наличие организации ваша? Ну, на сегодняшний момент мы проводим собрания в областной библиотеке. По-разному люди приходят, у кого-то получается с работой, у кого-то не получается. Ну, в среднем где-то около 60, ну, может быть, до 100 человек. Мы сейчас собираем базу данных по переселенцам. Вот, просто не все еще люди знают, о том, что уже есть такая организация. Не все люди знают о том, что мы собираемся, проводим собрания вот такие вот еженедельные, где мы решаем там свои какие-то насущные вопросы, делимся каким-то опытом преодоления каких-то трудностей, которые возникают. Вот, поэтому... А чи спілкуєтеся ви з іншими переселенцями зі Сходу та Криму, але в інших країнах? На только в месте родного. Да, мы... Места. Я перепрошу. В меньших местах. Я понял. Мы общаемся, очень плотно общаемся, так как мы решили организовать общественную организацию именно всеукраинскую, вот и для подтверждения этого статуса нам необходимо будет создать свои филиалы практически во всех областях Украины. Вот. На сегодняшний день мы очень плотно общаемся с Киевской областью, Винницкой областью и Днепропетровской областью. Э там очень много переселенцев и из моего родного города, и ну, вообще из зоны АТО. Вот. Поэтому мы поддерживаем очень тесные контакты. Мы делимся теми наработками, которые мы уже сегодня здесь э предпринимаем по работе э взаимодействия с Даш-администрацией. От і по всім другим опросам ми ділимося інформацією. Тобто спілкування йде точно плотно. Скільки взагалі часу знадобилося, щоб оформити, зробити цю організацію? Ж часу, мабуть, багато треба, щоб документи підписати і до влади сходити. Взагалі, як поставилася до цього всього влада? Ну, знаті ми ще не обращалися офіційно в органи влади. почему? потому что буквально вот сегодня мне позвонили перед эфиром, что документы уже пришли из Киева, и что мы уже полностью зарегистрированы и уже можем делать свои какие-то реквизиты банковские и так далее, и тому подобное. вот. но на оформление у нас ушло не так уж и много времени. вот. мы у нас из числа переселенцев есть юрист Анна Богатырева, она нам очень помогла с этим вопросом. Вот, помогла правильно сделать устав организации и прошли мы по всем вот этим кабинетам, в Минюст обратились и в течение буквально 10-15 дней нас зарегистрировали, ну, в принципе, вот так. А дружина, чем ваша дружина зараз занимается? Моя жена занимается, вообще она фитнес-тренер у меня. Вот. У нее был свой бизнес на востоке, там в Луганской области, свой фитнес-клуб. Она не оставила это дело, она привезла ее сюда. Да, она арендует помещение, и сейчас фитнес-клуб в стадии развития. Я надеюсь, что Там з фітнес-клубом щось сталося, розбомбили його? Чи вона просто залишила? Ні, вона просто залишила, тому що військові дії. Звісно, розумієте, що коли йдуть військові дії, то не до фігури і не до всього остального. А, взагалі, чи, чи думаєте, ви співпрацювати з місцевою владою? Да, Ми думаємо э, співпрацювати. И нам бы хотелось, чтобы действительно вышла нам навстречу э, и органы власти, и местные власти, э, потому что есть насущные вопросы, которые ну, нам без них просто никак не решить. Основной вопрос – это земля. Мы столкнулись уже с этим вопросом, э, потому что в Ровно, в Ровенской области ну, мы немножко поузнавали по ценам, Которая здесь существують на землю, ну естественно что для переселенців, которые выезжали, може быть, там з одним пакетом и без денег заблокированої карточки і все остальное. естественно что такую суму не собрать навіть на одну сотку землі. Пане Борисе, минулого року президент України підписав указ про забезпечення прав і свобод внутрішнього переміщення осіб. Чи влаштовує цей закон переселенців? Те пункты, какие там размещены, чем возможно, что-то вы можете запирать чи че, отвечают, хоча хотя почему-то. Ну, вообще закон мы просматривали, мы читали его, вот именно по по земельному вопросу. Есть там пунктик что обязуется как бы предоставить нам земельные участки, но тем не менее не всегда этот закон еще работает. То есть он еще немножко сыроват. Я думаю, что какие-то предложения мы будем вносить, потому что в Киеве будет собираться всеукраинский форум переселенцев, это уже будет третий форум. Вот, я думаю, что вот эти все наработки именно от общественных организаций, благотворительных фондов будут вносить какие-то поправки, какие-то изменения в этот закон. То есть еще над ним потребуется? Да, да. Чи думали вы, ви... Що відразу після анексії Криму російські війська перейдуть на Схід. Що станеться така ситуація, яка зараз є? Ну, в принципі, конкретно, звісно, ми ніколи не думали, що військові дії можуть початися у Луганській, Донецьких областях. Вот, хоча, хоча десь, може бути, далеко-далеко в підсознанні, ну, приходила така мисля, тому що це промислові райони, в основному, де зосередована угольна промисловість, це тяжела металургія. И вот, ну, оккупантам, захватчикам эти территории были бы очень интересны. Вот, поэтому такая мысль где-то далеко была все-таки. И здесь думала, что вы теж переїдете, десь інше жить, чи думали, что що может буде, они заберут, Якась думка такая. До да последнего, если честно, скажу, то мы надеялись, что это не состоится. Ну, да. Будинок-то у вас разрушенный. Я развено, что вы тут хотите уже осыляться, если нас... Да, да. На самом деле возвращаться некуда. Дом расстрелян. Я не скажу, что было прямое попадание снаряда, что там ничего не осталось. Стены, крыша стоит, но ни окон, ни дверей, в принципе, ничего этого нет. Кто из дома был? В тот момент мы с женой уже были здесь, в ровно, когда проходили активные боевые действия. Вот. А в доме оставался мой старший сын и мой отец, которому 88 лет. Вот, в это время они были в подвале. И... Батькова думка, вот, живет 88 лет ему, и какая его думка с этого привода? Ну, знаете, мы с ним разговаривали, он с Винницкой области у меня, щирый украинец, разговаривает только украинской мовою, поэтому, ну, Иногда я, бывает, путаюсь, перехожу с украинской на, на русскую, вот. но он мне говорил о том, что ну, не хотелось бы, конечно, так, что э, я, говорит, родился, война началась, и умирать, говорит, военные действия, мне тоже, говорит, ну, не хочется». Вот Можем. он человек старый и не всегда как бы допонимает. Он у меня это все расспрашивает, что, почему, чего именно хотят, пытаюсь по мере возможности ему это все объяснять. Вот, но. залишивается ваши роды, у вас на батькивщине? Какие, uh, можно вы рассказать, какая там ситуация? Ну, прямых родственников у меня на той территории уже нет никого. Вот. А друзья, знакомые, которые находятся там. Вот, и мы с ними общаемся и ну, они рассказывают нам о том, что там происходит. На данный момент, если это интересно, я могу, я могу сказать вам, что там сейчас очень тяжелое положение. город из которого я приехал, я приехал из красного луча это Луганская область, 64 километра от Луганска, вот, то на данный момент там нет никаких боевых таких активных действий. Вот, но, тем не менее, люди очень страдают. Страдают прежде всего из-за того, что с мая месяца там не выплачиваются ни пособия, ни пенсии. Люди обнищали, люди практически мрут с голода. Буквально позавчера мне звонили и говорили о том, что каждый день один-два человека умирает именно из числа престарелых вот таких людей. Вот. И ну, тяжелое бедственное положение. Плюс проблемы с отоплением, с углем. У нас ну, частный сектор отапливается в большинстве случаев именно уг углем. А те люди, которые остались, а не хотят, они тоже переехать? Знаете, многие люди и хотели бы переехать, поступают к нам такие вот обращения. Вот, и мы знакомы с организацией, которая волонтерская, которая предоставляет как бы, такую возможность вывести. Вот, но в связи с тем, что последние, вот, буквально последнюю неделю обострились э, военные действия, то практически сейчас вот эти вот все коридоры, по которым можно было вывести людей их практически нет. Есть люди, которые хотят выехать, но многие остаются прежде всего из-за того, что привязаны либо к жилью к своему, то есть ну, еще целые дома, целые квартиры. Вот. Есть люди, которые надеются на то, что это закончится очень быстро и ждут какого-то времени. Вот. А есть люди просто которые не могут выехать либо по материальным каким-то проблемам. либо по проблемам того, что кто-то болен или там тяжело больные люди є. есть, есть инвалиды, которых ну, не транспортабельная, вот, поэтому не могут выехать. Ну, люди такие есть. А чи коли закрадалася десь така думка, що краще виїхати в Росію, ніж десь поїхати на Захід? Ну, ви знаєте, чесно, ну, було багато пропозицій, і до сих пор дзвонять. Є багато друзів, знайомих із-за границей, і в Росії. Вот, и все зовут к себе, все готовы принять участие как бы, в нашей судьбе. Но я скажу честно, я себя не вижу ни в одной из других стран. Приглашали вот, буквально недавно у нас хорошие знакомые, молодая пара. Они выехали в Польшу. Вот, они звонят, они разговаривают с нами по скайпу, общаются. Приглашают в Польшу, говорят, мы все вам поможем, устроим. Я говорю, я себя не вижу в Польше. Я не вижу себя в России, я не вижу себя в Москве, допустим, хотя там есть как бы, да, все предпосылки, работа и все остальное. Вот. Но я себя там не вижу. Я нужен здесь, поэтому. В плане в богатом обыщи я, чтобы что-то какие-то идеи новые для создания. Планы есть, да, очень грандиозные планы. Ну, самое первое, чем бы хотелось поделиться, это тем, что мы действительно сюда приехали вынуждена Нам не хотелось этого всего. Вот. Но так как получилось так, то естественно, что мы приехали сюда, скажу честно, не стоять с протянутой рукой, мы не приехали попрошайничать, мы не приехали распускать негатив сюда. Вот. Мы оптимистично настроены, мы позитивные. Вот. Работать. Да, мы приехали работать. У нас есть определенный опыт работы во многих как бы, сферах. Вот. И хотелось бы здесь прежде всего создавать рабочие места, чтобы решались вот эти все мелкие проблемы. Вот. Ну, Р и... рабочие места для вс всех ревнян, читики а для, для ваших? В первую очередь, конечно, это будут переселенцы. Вот. Но ну, и хотелось бы немножечко, конечно, чтобы было больше рабочих мест для равенчан именно. И прежде всего ну, мы говорим о том, что за достойную работу должна быть достойная зарплата. То есть если мы будем создавать предприятия, мы хотим, чтобы люди получали не две тысячи, но немножко побольше. Я вам дякую, пане Борисе, за разговор. На жаль, наша программа уже завершается. Вам желаю только успехи Нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був голова громадської організації Україна, моя сім'я Борис Пасичнюк. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та дякуємо за довіру.